Печи Технолит. Как я к ним отношусь? Ну, вот наше общее мнение в компании, если эту печку можно не продать, продать что-то другое или не поставить ее в баню, мы не поставим и не продадим. Печи неплохие, но так как я все-таки лицо финансово не замотивированное от завода Технолит, скажу как есть. Печи часто бывают с нюансами, они сложны в монтаже, они расходуют очень много дров и, на мой взгляд, очень велика такой маркетинговая составляющая, ореол, который создали некоторые известные блогеры вокруг этих печей. Но себе бы я Технолит не поставил. Вот это мое честное, непредвзятое мнение.